Компания «Мегастрой Финанс» представляет станок для резки арматуры GQ42. Станок подходит для резки арматуры любого сорта, диаметра и сечения, без смены лезвия. Незаменимое оборудование при производстве железобетонных изделий на строительной площадке. Срез получается идеально ровным и гладким. Отрезной механизм приводится в действие педалью, что делает станок легким и удобным в обращении. Небольшой вес делает его мобильным, а прочная и надежная конструкция неприхотливым в работе.